Давным-давно жила на земле девушка. Была она у родителей единственной и любимой дочерью, и звали ее Кубанью. Жили они в старом ветхом домике. Добрые это были люди. Двери их жилища всегда открыты для странников. Путники находили здесь тепло, заботу и внимание. Росла Кубань всем на диво, необыкновенной красавицей. Высокая, стройная, круглая личика обрамляла длинная русая коса. Озаряла всегда улыбка, блестели ярко-синие глаза. Самое удивительное, девушка любила украшать землю, где жила. Надо сказать, что земля, на которой они жили, производила гнетущее впечатление. С одной стороны скалистые горы, а с другой выжженная солнцем степь. А с третьей безжизненное море. И решила Кубанушка преобразить свою землю. Отправилась она по свету, чтобы посмотреть, как люди живут, познакомиться с их природой и обычаями. Долго не возвращалась она из путешествия, а когда вернулась, принялась за дело. Сначала посеяла рожь, и вскоре заколосились хлебные поля, виноградные лоза, яблони и груши дарили богатый урожай. Что не посадит красавица?